Итак, как подружить штроборез Зубр с практически любым пылесосом, у кого есть вот такой наконечник. Ну, если нет, то скажу, как это сделать. На 3D принтере печатается вот такой переходник. Переходник довольно плотно надевается сюда, это защелкивается сюда. Все. Без всякого колхоза, канализационных труб и так далее и тому подобное. Все культурно, все удобно, все четко. Не слетает, не там сифонит нигде. Все идеально.